Никогда не храпите ночью. Ну а что будет, если я буду храпеть ночью? Сейчас я тебе все это расскажу, а если ты считаешь эту беленькую пушистую собачку хоть немного милой, то ставь лайк и подпишись на канал. Посмотри еще и на этого котика. Он очень сильно плачет. Ему очень плохо, потому что он совсем скоро может умереть из-за своей очень тяжелой болезни. Пиши эмодзи сердечко в комментарии, если ты хочешь, чтобы котик выздоровел и жил целую вечность. Ну а если ты сделал все это, то 45 ангелов будут защищать тебя и всех твоих близких целую жизнь. Вы можете задохнуться во сне и умереть,